Всех с возвращением мира Лайнуар. Это 15-я серия, которая называется «Подстава». Стадион Американского легиона. 9 утра. О, прошу прощения, 9 вечера. Как-то необычно серия начинается. See a sandwich, buddy? Corned beef and egg salad, 12 cents. Bologna and ham and cheese, 10. It's strictly a mug's game. You'll like this fight, though. A plucky limey's about to take a beating from an up-and-coming Negro. You sound pretty sure about the result. I ought to be. I got 50 bucks on the black kid. Let's get a ringside seat. Кажется, Рой продул 50 баксов. А это сразу сматывать. В смысле, а что мы расследуем? That son of a bitch Hammond has jammed the door. And who are you? Carlo Arcaro. I'm his manager. I'm his trainer. Interesting attitude to have towards a victorious athlete. Victorious? We had an arrangement. We had a goddamn arrangement! That limey bastard was paid to take a nap. Super. He reneged. And you were out of pocket? Damn right. Me and a couple hundred other people. Stand aside. He squeezed out the window. I'll put an APB out on him. Why would we do that? He won the fight fair and square. To prevent him from getting clipped. He was paid to flop. There was big money riding on this. So are we here because you lost money, or because we're investigating a prize fighting racket? Very funny. Look around and see what you can find. Чё, друзья, я реально. Over by the pinboard, second from the end. Друзья, я реально не понимаю, что происходит. Ну, блин. И что, что он выиграл? Он что, нарушил какие-то законы? Мало ли что, о чем он там с вами договорился. Вот когда вы договаривались, тогда вы законы и нарушали. Черт знает что вообще. Сейчас мы все осмотрим. Газету, наверное, в первую очередь. Так. Опять это доктор Фонтейн. Психиатр Фонтейн бескорыстно помогает девочкам. Конечно, конечно. Он такой. You look troubled. I'm in a jam. Doctor. Can I help, Courtney? Is it money? No, doctor. That's okay. Do I have your professional confidence? Whatever you say, we'll never leave this room. I talked some of the guys in my old unit into doing something, and it's gone wrong. I guess I did it for the wrong reasons. For short-term gain. We came home from China. On the Cool Ridge. The morphine robbery. That was us. I thought I could get the guys a fair share. Some sort of benefit for the sacrifices that they made in the war. Those guys deserve it, Doctor. Oh, I'm sure they do, Courtney. The deserving aren't always rewarded. Tell me about it, Doc. Like, we shifted our stuff onto this mob-connected guy, and it's been turning up all over town. It wasn't meant to be like this. The presumption was rather naive, Courtney. I know that now, Doctor. But people are dying.
Might I venture a few questions? Sure. Do your underworld contacts have all the morphine? No, they don't. We doled it out, hoping we could control it. Are they pressing you for further allocation? That's the polite way of putting it, Doctor. I may be able to help you, Courtney. Thanks, Doc. It helps just to talk about it. I mean, I have a solution that will help you financially and salve your conscience. I'm all ears, Doctor. I will transact to take all the narcotic off your hands. You can rest assured that it will all be medically administered. I will use the funds that I no longer require for the purchase of medication and invest them in housing developments. Housing? The developments in question are housing projects for former servicemen. Your return will come from the sale of the properties, and your investment will benefit those that you care for most. Does this arrangement meet with your approval? You're a magician, Doctor. Боже, какой идиот. Как можно быть таким наивным? Доктор просто его сменит. И сам напрямую будет торговать с мафией, это же понятно. Плюс еще какие-то свои дела будут объявлять. Вы заметили, 8/13, кстати, газет найдена. Вы заметили, что не в хронологической последовательности даются нам вот эти вырезки из газет? Ну, мы уже знаем, чем это обернулось. Мы помним, давайте вспомним прошлые ролики, значит... Кортни приходил к Фонтейну и говорил, что ему не нравится, как расходуется морфин, все больше больных и все прочее. И если вы помните, закончилось это вообще все тем, что этот доктор какого-то своего пациента уговорил сжечь дом. Причем в этом доме были люди, которые сгорели заживо. Так, так и ладно. Какой ты там сказал у него шкафчик второй с краю? Где это? Вот это? Это, да? Так, что у нас здесь, друзья? Гарри 18 к 1, Мервин 22 к 1, Рэй 19 к 1. Also a bunch of names and odds. You're not the only one who likes a flutter, Roy. Телефон такой-то. То есть он сделал ставки на самого себя, причем нифига себе, смотрите, какой выигрыш там. 22 к 1, 19 к 1. В среднем где-то 20 к 1, да? Неплохо, я думаю, нагрелся. Так, ну скотч, я думаю, ни о чем. Им просто боксерские перчатки перевязывают. Все? Да, все. Так, теперь надо позвонить по телефону, узнать диспетчеру и узнать вот этот номер телефона, да? К чему относится. Где у нас тут телефона? You better find that cocksucker and you bring him to me. I feel bad too, Mickey. He guaranteed me he would take the flop. I guarantee that you will be fish food if you don't bring me. Roy, you out of pocket too? Mickey, seems that way. Don't worry about it. My boys are out looking for him. Well, you'd better call them off. This is a police matter now. If anything happens to Hammond, I'll testify that you made threats against him. Who's the Greyhound? He's a frisky one, isn't he? Cole Phelps? Mickey Cohen. I know who he is, Roy. I, met his brother-in-law. А что это за история? Что это за история? Какого такого ты его Шурина встретил? Что-то я не совсем понял, о чем речь. Ну да ладно. Он еще и монетку кидает. Putting you through now. Phelps badge 1247. How can I help, detective? I need an address for the following phone number. AL345. The address for the phone number is... Is... The Hotel El Mar, 6294 Leland Way, Hollywood. Thanks. You know the place? Flophouse. Quarter a night, no questions asked. Ну, поехали в ночлежку.
Вообще, мне кажется, бедная эта барышня, ее заперли в этом помещении, и она постоянно работает диспетчером за еду и постель. Ну почему всегда она на дежурстве, когда мы звоним? А еще она с такой скоростью ищет всю нужную нам информацию. Мне кажется, Google медленнее работает, чем она. Не то, что кажется, я уверен. Так, ну что, я поеду, конечно же, в отель Эль Мар. Дешевый отель, зацепка по делу Альберта Хэммонда. Посмотрим, может, какие дела опять-таки по пути нам попадутся. You seem to have a pretty cozy relationship with Cohen and Stampinato. Do I note a hint of reprimand in your tone, detective? Ты не ошибся, осуждение. Talking to gangsters comes with the turf. You should try out Mickey's place. He's got a haberdasher's up on Sunset. See if he can get you out of those old man's clothes that you slink around in. It's a front for his illegal activities. It is that. But he does carry some very sharp suits. If it's okay with you, I'll stick with Brooks Brothers. Прибыли, что ли, уже? Практически. Надеюсь, он не успел слинять. Так-так-так, отель Эль Мар. 17 минут 10. Тут время как-то идет очень-очень медленно, вы обратили внимание? Горячая вода, дешевые цены. Ну то есть мы 8:30 были на боксе, и в течение 47 минут посмотрели бокс, обыскали комнату боксера, поговорили с бандитами, позвонили по телефону и приехали сюда. Здрасте. Yeah, what do you want? LAPD. We're making inquiries into the whereabouts of an Albert Hammond. No one here by that name. You sure? Sure, I'm sure. This isn't the sort of place where people use their real names. Take a look at the register if you don't believe me. А удостоверение вы не спрашиваете, да? Документы никакие, что ли? Ну да, Рой же сказал, четвертак за ночь и никаких вопросов. Отель Эль Мар, Голливуд, Лендвей, 6294. И что мне искать? Okay, so look for prominent Tommies. That should narrow it down. Выдающихся англичан. А, Вероника Лейк. Ну, это знаменитая актриса. Я думаю, вы знаете, американская. Так. Винстон Черчилль. Ну, вот это, наверное. Вивьен Ли, тоже американская актриса, которая играла в «Унесенных ветром». Неплохо. Давайте перевернем. Может, еще какие-нибудь интересные увидим фамилии. Я понял, что нам надо Винстона Черчилля, скорее всего. Луи Костелло. Это, по-моему, комик американский тоже известный, если я не ошибаюсь. Винсент Прайс. Дебра Кэр. Тут, наверное, много американских актеров, я просто их не всех, вернее, большую их половину не знаю. А так, наверное, кто знаком с американскими актерами тех лет, наверное, здорово повеселился, разглядывая этот журнал. Ну, собственно, Винстон Черчилль. Winston Churchill. A very patriotic Englishman is staying in room 207. The old bulldog. Even at a flop house, Adley can't get out from his shadow. Да. Двести семь, вот же она, прям напротив. Открыто. Doors unlocked. Свалил уже, да? Looks like he's had a broad up there. Баба, да? А ну-ка, сейчас разберемся. Че это такое? Подкова? Nope. А что это? Может, это бритву точить острую, опасную. Тик. Что у нас тут? Телеграмма Western Union, Эльвили Хэммерт, Лондон, ЕС, Брик Лейн, 12. Скоро буду, твой сын молодец, Альберт. He must be heading home. You know, I hope he makes it. That crooked son of a bitch, no chance. Ой, тут мухи летают, фу, какая мерзость.
Тик, что это такое у нас? Секция левая, ряд J, место. I guess a fighter has plenty of time on his hands between bouts. Корешок билета в кино, да? Ну и что нам это дает, что он ходил в кино? Конфетки. Все. Так, что у нас здесь? Instaheat. Adrian Black's product of choice. Seems like a lifetime ago. О, да. Прям такая ностальгия. Наше первое дело в отделе угона. А это компания суповая из прошлой серии про траву. Ну и что нас тут интересует? Домик этот? Выиграете дом вашей мечты. Современное жилье в натуральном стиле. Выиграйте этот дом. Так, а, вот она заполняла, да? Candy has expensive taste. Albert has his work cut out for him. Who's Candy? Candy Edwards, the lady who filled out this coupon. Так, подожди. All right, let's go after his girl. See if that gets us any closer. Candy Edwards, и здесь, по-моему, телеграмма была на имя Candy Edwards, да? А, это Эльвири Хаммонд. А, Эльвита он давал. Своей матушке, этот боксер. Кэнди Эдвардс, ладно. Надо, наверное, будет по телефону позвонить, узнать, где она живет. Между тем, расследование не закончено, друзья, хочу сказать. Так, что это у нас? Подсчет выигрыша. Ну да, мы помним вот эти вот коэффициенты. 18, 22, 19. По-любому это подсчет выигрыша. Так, значит, он потратил сколько? 600 баксов и выиграл... 11 800. Неплохо. Неплохой улов. 20-кратный, грубо говоря. Все, да? Ну, да, сигареты. Странно, почему ж музыка играла, что расследование закончилось? Ну, это, наверное, не как улика. Так просто. Let's go after his girl. See if that gets us any closer. А, надо же узнать, где она живет. Что это за нигера подозрительная? Здрасте. Йоу! Йоу! Документы. Ну все, мы пойдем. Так, а где телефон? Вот он. А как мы узнаем, где эта баба живет? В смысле? Это как? Ты что там орешь? Адрес Кэнди Эдвардс. Мы что, знаем, где она живет? Фонтейн Авеню 6116. Откуда мы знаем? Так, друзья, это что-то мне... По-моему, это какой-то косяк разработчиков. О, какая машина. Подождешь. Эй, что такое? Что происходит? Что ты за забегал, замедлишь? Садись. Ты не хочешь со мной? Ты болен, Рой? Рой? Так. Садись. Тебе лавка не дает покоя, да? Садись. Рой, ты болен. Ты неизлечимо болен. Я теперь понимаю, зачем тебе все эти деньги. У тебя прогрессирующая шизофрения. Или еще какой-то аутизм. Блин, ну ты чё, реально, что ли? Ебона ж ты, мать. Ладно, тогда сделаем так.
Раз ты не хочешь, значит поведешь. Раз не хочешь садиться. You're behind the wheel. Ну слава богу. So, you boxed in the Marines? We all did. Standard training. I can't imagine you ever played dirty. The only prize for taking a fall was 1,000 push-ups. Хороший приз. Да, ну странно, как они узнали адрес этой барышни. Мотель Олев, 10:30 вечера. We need to know which room is Candy's. Давай. LAPD, ma'am. We're looking for Candy Edwards. Apartment 7. You take the outside stairs by the parking lot and turn left at the top. You friends of the Italian guy? Italian guy? Yeah. Sleazy type. Gave his name as Carlo. I didn't like the look of him, but Candy has some funny friends. Thanks. Так, думаю, ее там уже трясут бандиты. Погнали, погнали. Какая она сказала? Седьмая. Ох ты мразь! Ты что творишь, подлец? Вот подонок, ты смотри, а? Хорошая. Хороший удар. Так, ладно. Это ж, по-моему, менеджер этого боксера, да? Да. Джош, Рэй, Уоллес, Мервин, Гаррет, Роберт. Но он тоже делал ставки, да? Carlo here seems to have the same friends as Hammond. What are the odds on them all being bookmakers? 100%, Фелпс, вероятность. А что значит крестики и галочки? Непонятно. Я так понимаю, что он продолжит ставку? Он на негра ставил? Да нет, ну что тут можно увидеть? Второй кармашек надо осмотреть. Фига. Nasty weapon. All the Italians carry them. A real man uses his fists or a gun. В смысле, куда ты ее кладешь обратно? А что, больной что ли, Фелпс? Что ты творишь? Так, ну все, тут надо больше ловить. Что тут еще можно узреть? Помада. Это что, очки? Футляр для очков. А, что? Нет, incidental. А. Как она называется-то? Набор для маникюра и педикюра. Optimistic call. Духи. Или лак. Так, здесь, а что у нас? Так. Место отправления в Лос-Анджелес, Калифорния. Место прибытия Акро, Огайо. Рейсовые автобусы. Кэнди Эдвардс, имя пассажира. Она что, сама хотела свалить? Кунард Лайн, Кунард Уайт Старс, Асканья. Так, мне кажется... Take a seat, Miss Edwards. We have some questions for you to Она answer. Хотела сбежать сама, да? Look, I haven't done anything wrong. Ever? I find that pretty hard to believe. Can you answer some questions now, Miss Edwards? Sure, I've had worse. I'll shake it off. Бывалая, да, чувиха? Кэнди Эдвард, 27 лет, зеленые глаза, волосы светлые. Подруга Альберта Хэммонда. Местонахождение Хэммонда. We're trying to track down Albert Hammond. We have reason to believe he might be in danger. Do you know where he is? No, I don't. I'm over Albert. I haven't seen him.
Так. Как это ты не видела его? Это ложь, я полагаю. А как улику мы предъявим купон из журнала. Думаю, так. You're lying, Candy. You were in his hotel room. He came back after the fight and you weren't there. What happened? You can't prove that I was in the room. Да что ж ты такая уверенная в себе? How do you think we found you, Candy? You wrote your name and address on a coupon. Look, Albert was supposed to take a fall. We were all supposed to make a little money out of it. But Albert got too goddamn stubborn. Said his pride was all he had left. So I told him, shove it. Let's see his pride keep him warm at night. So you walked out before the fight? Yes, I did. What's the problem? I didn't take anything. Ох, я тебе не верю. Ох, не верю. Список букмекерских коэффициентов. Do the names Harry, Mervin, or Ray mean anything to you? Could be anybody. How the hell would I know? Так, а что здесь можно предъявить? Выплаты букмекеров. Подсчет выигрышей. Так, ну это не факт, что это она заполняла. Это мог же и он заполнять. Билет на автобус. Телеграмма. Коэффициенты букмекера. Друзья, в принципе, можно предъявить выплаты букмекеров, а можно использовать сомнения. А можно использовать интуицию. Вот, наверное, что я и сделаю. Так, только правду не бирай, я прошу тебя. Твою маму, а? Ай-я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 й. Давайте сомнения. А, сука. What? Charges against me? All I did was try and look out for Albert. Now he skips out and I have to take beatings for him as well? Блин, реально она была ложь. Ну, тоже, ну где логика? Почему это она была обязана идти? Выигрышите, подсчитывайте. Это мог он быть. Так, собирается уехать из города. You're leaving town, Miss Edwards? Yes, I'm going straight home. Так, ну опять что тут? Правду ты мне решила не говорить вообще, да? Билет на автобус. Но мы не знаем, где она живет. Может, она правда живет в этом штате Огайо. Может, это Тоскания? Скания. Ну не факт, да, что вообще дурата какая-то. Давайте сомнения. Albert is going home by boat as soon as he collects his winnings. I know you're going to meet him. Albert is going to collect nothing. He'll be lucky if he can get out of town in one piece. How will you fare any better? They already believe you're in on it. Hell, I know you're in on it. You can think what you want, Buster. I'll take my chances. I got a few errands to run and then I say adios to this dump. Do you want to press charges against Arcaro? Just get him out of here. That's all I want. Get out, Carlo, you hump. And get rid of that pig sticker. You ever pull that thing on me, I'll shoot you like a dog. That bitch knows where Hammond is. She knows where my money's gone. My money too, tough guy. I'll handle this. Пипец. Good luck, Miss Edward. I hope things work out for you. Thank you. It's very kind of you to say so. Bad people are looking to hurt Candy, and yet she's not heading straight for the train station? I smell a payoff. I say stake her out. See where she goes. Почему они этого итальянца отпустили просто так? Мотель Олев, 4 вечера. Это уже следующий день. Ничего себе. Tail is broad. Don't let her get away, but don't get spotted. I'll bring up the car behind you. Сряжка? Какая прелесть. Ну это вообще беспалевно, Фелпс. Ну она тебя не узнает, нет. Да что за бред? Так, слежка, это может быть тяжело. Тут они очень такие наблюдательные.
когда дело касается слежки. На машине, кстати, намного проще следить, чем вот так вот. Лучше подальше, конечно, от нее держаться. То что ж такое? Что ж ты постоянно оборачиваешься, а? Погнали. Ага, можно спрятаться у чистильщика обуви. Ну, еще рано, мне кажется. Теперь, наверное, пора. Тихо, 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 не сигналь. Так, вот тут, наверное, можно за машиной будет спрятаться. Ну-ка, выходи. Так побежали, какого хрена ты стоишь? Да ничего я не упускаю, все я вижу отлично. Повернет? Погнали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, вот там, наверное, за статуей попробуем спрятаться. Нормально. Не уйдет. Интересное задание, друзья. Необычное. Ну, один раз только такое встречалось, помните, и то в этой сторонней миссии. Так, наверное, за машиной. Это было близко, Фелпс. Там, наверное, за забориком попытаемся спрятаться. Правда, он низенький. Тихо. Оп! Погнали. Ой, только не уезжай, мужик, я тебя прошу. Не кричи на меня. Я тут по делу. Тихо. Так, тут неудобно, конечно, за ней следить. Куда бы мне... Где бы мне спрятаться? Так, она повернула за угол уже. Угу. Погнали. Ага. Ох, что-то я близко совсем подошел. Не, нормально. Нормально. Сейчас пробежечка до угла. Вообще без палева. Так, ну за теми ящиками не спрячешься, конечно. Это будет смешно. Они же насквозь прозрачны. Даже если игра и предполагает это сделать, я этого не буду делать. Ну это глупо. Так. Куда же вы пришли, мисс? Или букмекеры, что ли? А вот и Рэй. Я вполне мог на машине ехать, блин. Какого хрена? Surprise, surprise.
Так, букмекерская контора 457. A blonde woman just came in here. She went out the back way. Said she was being watched. How much did she collect? $3,600. She cleaned me out. On the Hammond-Kid Galahad fight? You got it. I'm not complaining. We all made a lot of money on that one. Huge plunge on Galahad, and then Hammond knocks the bum out. So she collected the money and went out through the back door? Nope. She made a phone call over there, wrote something on a notepad, and then left. Ну. What are you doing? А, наша старая хитрость. Что ж так долго? Аптека Эксперт 486, Авайер Меню Голливуд. We know where she's headed. Let's get moving. Погнали. О, а что ты вверх одел на свою машину? Чтоб тебя никто не узнал? Потрясающая маскировка, Рой. Further to your request, Bunko Fraud has three known bookmakers operating out of storefronts in the Hollywood area. Thrifty Liquor, 6106 Santa Monica, The Examiner Drugstore, and a Max Spirits at 1658 North Cherokee. KGPL clear. Это значит... Hammond backed himself to win. Там все это понятно. Candy is picking up the winnings. Smart play. Question is Candy collecting on Albert's behalf, or is she cheating him too? Хороший вопрос. Hammond is over the hill. He's a punching bag for the up-and-comers. She knows goddamn place. I think he knows. I think he worked out the place isn't L.A. He's punchy. His brain's going to mush. Winston Churchill? Give me a break. Churchill is a fighter, Roy. Hammond didn't just scribble down the first name he could think of. Прям как в криминальном чтиле. Чиви. Вы помните, да, друзья? Как Брюс Уиллис также поставил на себя. Заговорился про Брюс Уиллиса, конечно же. Ну не сам Брюс Уиллис, герой Брюс Уиллиса. Ух ты, Голливудленд. Смотрите-ка. Знаменитая надпись на горе. Так, ничего, никаких сторонних заданий не будет. Хотя надо побыстрее. Она с трех букмекеров, конечно же, будет собирать деньги, это понятно. Все согласно списку. Букмекерская контора 5.13 вечера. Это что, Карадос, что ли? Ну, этот, в смысле, судмедэксперт этот. Эй, а куда он делся? Блин, да это он был. Ну или моделька, похожая на него. Каракас, как его? Ну вы поняли, да, что я имею в виду? Ладно. Где блондинка-то наша? Detectives Phelps and Earl, LAPD. Relax, Cole. You just have a blonde in here, Mervin? Sure did. I'm just about to close up. She took me to the cleaners. 4,000 clams and change. How long ago did she leave? Maybe 5 minutes. Called a cab. Asked for a number. I told her there was a card over there by the phone. Визитка. Что за странный голос у этого чувака? Я бы на его месте перестал бы курить. Это что-то нездоровое. Так, что тут у нас? Компания «Желтое такси», Голливуд, Калифорния. И что? Позвонить надо, да? А ну-ка. Оператор, месседж для KGPL. Can you connect me to the Yellow Cab Company, Hollywood 2187, please? This is Detective Phelps, LAPD. You dispatched a cab to 1487 Ivar Avenue, Hollywood. Yes, sir. Send one round for the pool. Do you have the number of that cab? Number 179. Thanks.
Такси 179. We're done playing around. Get Mervin to give us an address on Ray's place. Третьего букмекера. You have any idea who Ray is? Sugar Ray. Not now, Mervin. Cole doesn't have much of a sense of humor at the best of times. Ray runs a shop up on North Cherokee Avenue, just south of Hollywood Boulevard. Ну погнали к третьему букмекеру, значится. Почему он не обозначен на карте? Букмекерская контора Рея, Нортон Черекавидю, 1662. Погнали, погнали, погнали! И то она действительно соберет все бабки и уедет. Как она так от нас оторвалась быстро? Hammond needed to make sure he was getting a bigger payday than if he'd taken the flop. Never trust the Limeys, especially where a fight's concerned. A mistake we can't seem to stop making. Никому нельзя верить. Американцам что, можно? Так, кража. Берем, друзья. Давненько у нас ничего веселого не было. Ну и типа мы, конечно же, за этим букмекером едем к этому букмекеру, спешим, но здесь время подождет нас. А интуиции зарабатывать надо. Я ее как-то очень неудачно в этой серии потратил. Смотрите, у нас что-то в этом отделе нравов практически без допросов обходится, да? Вы обратили внимание? То есть там по 5, по... По 6 вопросов каждой серии, не больше. Тогда как в других сериях там было их 14-15. Это значит, что... Каждый вопрос на вес золота теперь. То есть буквально один вопрос ты провалил, и все. Там не факт, что ты... Ну, то есть ты 5 звезд уже 100 пудов не получишь, а... Так-то не факт, что даже на 4 звезды выйдешь. Вот в этой серии, по-моему, всего 3 или 4 вопроса было, которые мы вот этой, которые мы вот этой блондитке как раз и задавали. И один я тупанул. Ну, может, не я, ну, как обычно, да? Не понял логику разработчиков, грубо говоря. Что-то опять далеко, друзья. Ну, Рэй обратно поведет, конечно же. Мы едем на кражу, по-моему, да? Ой, господи, когда же мы уже доедем? Едем, едем, никак не доедем. Я обещал смотреть на карту, прежде чем выезжать на побочные миссии, но не стал этого делать. Все-таки нам нужны очки интуиции, и так вот не разбрасываться не стоит, тем более, что у нас... Не так и часто эти вызовы в последнее время. Их, кстати, не так уж и много осталось, штук 15, может. Но мы середину игры уже прошли, друзья, так что ближе к концу уже находимся. Судя по отделам, то есть мы находимся в третьем из 4 отделов. Остался нам еще отдел поджогов, судя по всему. Опять на окраину города, где будут вот эти вот неотстроенные жилища. Да, что-то все преступления почему-то в последнее время именно черт знает где происходят. Да, опять нас, скорее всего, ведут к черту на рога. Судя по тому, как медленно движется этот желтый человечек, мы еще далеко от него находимся. Ну, сигналка неплохо ездит, конечно. Более-менее все машины расступаются. Так, как говорится, не говори гоп, пока не видишь, во что впрыгнул. Можно прямо сейчас очень хорошо удариться. Тихо, тихо, тихо.
Так, ну по горизонтали мы, в принципе, уже выровнялись, да, с этим желтым человечком. Осталось только подобраться к нему по вертикали. Еще как назло, этих прямых улиц нет. Все время они виляют, петляют куда-то. Давай, давай, кляча. Вот видите, то вправо, то влево, блин. Оу! Это было бы брутально. Фатальная ошибка. Во, мы на месте, не может быть. Подстава! And these punks jumped me. They knocked me across my mouth and took my money. How long ago was this? Not more than 20 minutes ago, mister. They went that way, down the alley there. Wait here. Ты чё, полицейскую машину украдешь? Son of a bitch is taking the car! Shit, come on, let's get after it. Нормально. Рой, ну я не буду тебя ждать или ждать. Ну быстрее уже, запрыгивай. Второй, мать твою, ты что делаешь? Сейчас мы из-за него его и пустим, а? Нет, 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 нет. Я тебя вижу, подонок. Ну за малым не упустили, он уже начинал мигать. Он засранец, а? Он тоже включил сирену, а? Вот же гад. Типа непонятно, кто за кем гонится, да? Кто из нас тут власть? Ну вообще, негр сумасшедший. Зачем он? Зачем ему полицейская машина? А ты стрелять не хочешь? Как он странно ездит. Почему ты не стреляешь, друг? Что с тобой не так? Наверное, имелось в виду, что я его не стал бы ждать, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, попался, в общем. Хотя мы тоже свою машину здорово покалечили. Это реально было глупо. Тю, дурота. Тупой негр. Вот тупой. Ну, обкурился, что ли? Нахрена он вообще это делал? $29.40. Всего 11 на уличных преступлений осталось раскрыть. Так, все. Тут черт знает, как далеко ехать, поэтому ведешь ты, Рой. You drive. I need to go over the case notes. Последнему, к третьему букмекеру. Ох, и заставили мы его ждать, конечно. Ну, я думаю, ничего интересного без нас не произойдет. Букмекерская контора, 6 утра... Ой, 6 вечера. Да что ж я сегодня ошибаюсь все время? А вон-то, по-моему... Забрала бабки с последнего... Ну, последнего букмекера, теперь... На автобус, я так понимаю. Можно было за ней так и не ездить. По всему городу. А спокойно ее подождать. На автобусной остановке междугородней. Мы же видели ее билет. Спокойно. Да все уже, она все места посетила.
Ну давай уже поворачивай. Тихо, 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 тихо. Hammond's full of himself, being this sure he was gonna win. Ну, значит, чувствовал, что он сильнее этого негра. Давай уже, езжай. Да нормально все, она уже далеко отъехала. Вообще без палева себя ведем на дороге. Как сумасшедшие, из стороны в сторону бросаемся. Тайпона мама. А так вот просто остановились посреди дороги и все. Нормально. Мы ни за кем не следим, нет. That bitch has given me what I'm owed. That's all I know. Да я так и понял. Придурок. Только бабки его интересуют. Что творят? Ну, как долго будет еще все продолжаться? Ну, автобусная станция, 37 минут 7 вечера. Я ж так и говорил. Какого хрена было по всему городу за ней мотаться? Сели бы здесь спокойненько и подождали. Кейс с деньги полностью набитый баксами. Хэммонда ты видел? Ты который боксер? Тихо, тихо, тихо. Расписание автобусов посмотрела. Куда она пошла? В женскую уборную, что ли? Эй, что такое там? Не понял. Твою мать. Call an ambulance. Hammond got away. He said. Just try and sit still, Candy. Who shot you? Was it Albert? Car. They're on the way. I have a patrolman searching the depot. The chief's putting together a manhunt for Hammond. He got the money, right? Looks like it. A tough bird, our limey friend. Using his girlfriend as the bag woman and then getting greedy over the split? He won't make it out of town. That's how you see it? I told you that cocksucker was a crook. Никуда нам теперь ехать? Да. Хотела поиметь жизнь, а оно не вышло. Что-то похоже на дамский больше револьвер, да? Ну что? .32 caliber. One shot fired. Ну да. Ну это больше похоже на дамский пистолет, может. Странно, да? Наверное, он ее пистолетом воспользовался. Египетский театр, бульвар Голливуд, 6712, время 12.00, 10 марта. The Egyptian Theater. Ну и что? И что, нам ехать, надо ехать в Египетский театр, что ли? Следующая наша точка. Все? So what now? The theater, I guess. We don't have much else to go on. Чё за бред? Ну, блин, если он забрал бабки, он будет сейчас выбираться из города. Причем здесь... Блин, ну они ходили в театр когда-то, да? У них там остался билет. Который на кассе, да, оторвали от него клочок, чтобы он не был повторно использован.
И зачем теперь нам ехать в театр? Что за бред? Ну тут ни хрена не поймешь, конечно, да. Ни следов, ничего нет. Кровище-то с тебя вытекло. Честно говоря, не похоже на пулевое ранение, да? Откуда столько крови? Ладно, блин, поехали в театр. Ну это глупо, друзья. Ну все поразбежались. Полиция. А за автобус мы можем сесть? Нет, вряд ли, тут дверей нету. Хотя, может, с этой стороны. Рэй, как тебе такая идея? Нет, не можем. А так я бы съездил на автобусе. Ладно, погнали, где там наша машина? Вот отсюда преступник выскочил. Ладно, поехали в театр, но это глупо, согласитесь. Египетский театр. Знаменитый кинотеатр, в нем часто был Альберт Хэммонд. И что? Ну что, перед отъездом захочет последний раз его посетить? Что-то это нелогично, друзья. She didn't deserve that. Poor girl. Half the precinct aren't taking a vacation this year because of her. You need to leave town a lot quicker than that if you decide to screw over Mickey C. Так, а чья это брошенная машина? Египетский театр. 10-9 часов вечера. 5:10. Мы уже сутки занимаемся этим странным делом. This seems like a long shot. Aren't they all? Car 11 King. Car 11 King, come in. Car 11 King. Message from the coroner. The cause of death was a knife wound. Repeat, a knife wound. Revolver appears to have belonged to the victim. Son of a bitch. He stabbed her. I thought you said real men use their fists, not guns. That guinea cocksucker. You think he got the money too? Come on, Roy. We're bringing this whole tragedy to its conclusion. Угу, то есть это менеджер этого боксера, помните, мы у него нож находили? Я еще говорил Фелпсу, какого хрена ты ему его оставил? Надо было у него забрать его. Ну, не факт бы, что он другого, конечно, не нашел, но тем не менее. А где же боксер тогда? Он что, вообще не при делах? Так, вот на этой машине ты сюда и приехал. Жутко спешил, что так ее бросил даже. Вообще беспалево. Фонарь разбил. Ну, давайте. Ну, почему кинотеатр, я не знаю. Наверное, чтобы здесь эпическую пальбу устроить. В конце этой серии. Пойдем. Mickey made it clear it was either me or you, and I intend to keep on living. Все, вы поговорили. А теперь мы заходим на сцену. К кругу. She stole those betting slips. She was running out on me. And you were gonna let her? No, I let her collect. I set her up, just like she set me up. Just like my manager set me up. Everyone wanted me to take a dive. Everyone wanted me to take the short money. It's for the best, kid. You were washed up, kid. You couldn't climb, and you were too brave to sink. You were going nowhere. Maybe, but I had heart. I was a Royal Marine, Carlo. If I lost the fight, it wasn't for lack of trying, and it wasn't for lack of courage. I didn't have much, but I had that. I did it for you, and that's how you repay me. You did it for yourself. So did little boy. You did it to make a quick buck. And Candy did it to make her dream come true. Blah, blah, blah. I've got the money. All I need to do is get rid of you. It's gonna be a shame, kid, but that's business. Хм. Ну-ну. А, Фелпс, Рой. А вы уверены, что хорошая идея в темноте, где находятся мужики с пистолетами, ходить с фонариком прямо на груди, показывающая... Место для точного выстрела в сердце. We've heard enough, Arcaro. Put down your weapon. You're making a big mistake, Arcaro.
Да ладно, я в него попал. А что у нас тут, друзья? Так, а где же этот хрен? Воу! Откуда? Сверху. Блин, ну что ты тут, запутался в рядах, что ли? Где он есть? Where are you? You limey cocksucker. Куда он погнал? Не понял. Да японские эти кресла, как же они мешаются. Ага, иди сюда. Четко, Фелпс. It's time to come out now, Hammond. Put the gun down, Roy. That son of a bitch owes me a lot of money. Catch. Escania sails from New York, Hammond. Be on the next train and don't ever come back. Why? Because I was a Marine, and I once lacked courage. Everyone deserves a second chance. Now beat it. Фига себе. Fuck you! That English prick is getting away with my money, Phelps! Donnelly and the Homicide Squad send their best, Phelps. They're more than pleased that you wrapped up the Edwards killing. They're a little mystified about the motive. You have any ideas on that? Crime of passion, sir. Looks like some sort of love triangle between the manager, the fighter, and his girlfriend. No sign of the scrapper? No, sir. Looks like he left town after the fight. Okay. It's homicide's problem now. Good work, gentlemen. Дурота какая-то. Где здесь логика? Логики здесь нет. Ну что, на 4 звезды? На 4. Альберт Хэммонд непостижным образом сбежал из-под ареста и отправился в Англию. А мы нашли 11 из 11 улик, задали 2 из 3 правильных вопросов, нанесли 550 ущерба автомобилям и 10 баксов задолжали городу. Ну что ж, тогда на этом мы прощаемся. Увидимся в следующей серии. Я желаю всего самого доброго и всех благ.